Здравствуйте, дорогие друзья. Это стихотворение называется «Случайная встреча». Мы познакомились случайно в чудесное вторника ночи. Ту ночь окутывала тайна. В конце я дал тебе ключи. Мы говорили до рассвета на темы разные совсем. Зима вдруг стала сразу летом. Вокруг уменьшилось проблем. С тех пор по жизни мы шагаем. Не в одиночку, а вдвоем. И очень часто вспоминаем, как встретились тем зимним днем. Спасибо.